Ворона ходила по мокрому снегу. Кар! Ворона искала еды и ночлега. Под окнами дома бродила ворона, и ветер ей скинул корзину с балкона. Спасибо, Кар! Такого ворона еще не видала. Корона гнездо прямо с неба упал, уложенный в нем и сырые колбасы, холодной зиме дорогие припасы. Спасибо, Кар! Ворона припасами распорядилась, подруг угостила, сама угостилась. И холод вороне не страшен отныне, ведь спать она будет прекрасной корзине. Такого ворона еще не видала, вороне гнездо прямо с неба упало, уложены в нем сырые колбасы, холодный зиме дорогие припасы. Царь, спасибо! Хозяйка корзину повсюду искала, но нету корзины, корзина пропала. И тут посмотрела она под балкон, там рядом с корзиной стоя ворон! Такого ворон еще не видала, вороне гнездо прямо с неба упало, уложены в нем и сырые колбасы, холодной зиме дорогие припасы. Хозяйка в ярости просто дрожала, хозяйка по лестнице быстро бежала, но нет там покоя от вранья. Дайте корзину, корзина моя, моя! Ворона на ветке у дома сидел, ворона в окошко печально глядел, а может, надеюсь, это ворон, что снова и сбросят корзину с балкона. Корзина, я тебя жду! Чудесно!